Про 2 сейчас поговорим о том, в этом выпуске, как убрать трепежание с морды. В общем, чем китайцы плохи, тем, что у них между пластиком и пластиком нету прокладки. Поэтому пластик бьется и в общем, появляются левые звуки. И стучит, и трепежит, и все такое. В общем, в этом выпуске буду я проклеивать стыки, где фара, и снутри резины. В этом случае у меня есть такая резина из-под мячика, тонкая. Можно также взять резину из-под велосипедной камеры. Для этого нам понадобится, в общем, резина, суперклей, ножницы или же ножик острый. Тут я уже пластик снял, в общем, для того, чтобы снять морду. У меня тут, конечно, чуть по-другому сделано. Мне придется вытаскивать вот это все. У стандартных, в общем, патроны, омаксах. И тут, вот тут зеркала, их просто открутить. Также откручиваем мы вот этот болт. Вот он тут. Откручиваем здесь. И с той стороны то же самое. И все. Морда будет снята. Тут такая же система. В общем, выходит это у нас один болт тут, второй вот зеркала и третий болт тут. 3 болта с каждой стороны. Фару, в общем, снял, морду точнее. Теперь сейчас приступлю к снятию фары вот этой двойной и габаритной фары. После чего буду вымерять место, где оно с пластиком состыковывается, и туда буду клеить резину. Фару, в общем, я снял. Хочу еще порекомендовать вот такую методику. То есть многие об этом слышали, знают, делали, но видео в первую очередь для тех, кто еще не сталкивался и хочет сделать, чтобы все было надежно. В общем, если снимете эту фару, вот тут идет стык. В общем, вот этой прозрачной части и вот этого пластика. Промажьте его герметиком. Полностью все. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы вовнутрь не попадало, в общем, в первую очередь мусор, вода, дождь там, если, допустим, будете мыть, чтобы всякий раствор туда не попадал. Для того, чтобы там не скапливалась, в общем, грязь, влажность, потому что отражатели сразу моментом испортятся. Поэтому я вот сколько у меня было мотоциклов, я на все вот это делаю. Даже с знакомым то же самое делал. Приступил я к поклейке резины. Смотрите, если будете делать, то суперклей лейте буквально по чуть. И сейчас камеру настроим. Вот. И резина лучше, наверное, подойдет от мячика, потому что сейчас для сравнения у меня нету камеры из-под велосипедной покрышки, да, вот так камеры, в общем. Но я даже вот этот буквально тонкий, как лист, тонкая резина эта. Я ее, в общем, натягивал. То есть наносите по чуть суперклея и натягивайте резину, чтобы она стала еще тоньше. Потому что посадочные места, сейчас примерял, тут вроде как место есть нормально, ну все же, на всякий случай. Но вот с этой, то что, где она тут? Куда-то я ее сунул. В общем, вот она. Вот.
Вот с этой придется чуть повозиться, потому что она входит прям впритык. Если у кого-то есть герметик, то, наверное, лучше будет вот эти места аккуратно промазать герметиком. Дать засохнуть, пускай оно состынет. И потом вставить вот эту фару. Ну, а лишнее утолить. Ну, пока что делаю вот сейчас вот это. Буквально возился 5 минут. В основном ждал, когда клей высохнет. Потому что тут как бы сложного ничего нету. Сейчас еще вот сюда буду слой клеить. Клею, в общем, вот. Так, чтобы удобнее было. Вот так вот. На уголок. Потому что вроде как примерил, именно состыковывается вот этот пластик, вот тут внутренняя вот эта часть, именно вот где-то вот тут, где уголок. Если что, лишнее можно будет удалить. Пока монтировалось видео, я успел, в общем, приклеить полностью все и вторую фару тоже. Итак, в общем, выглядит оно вот так. Конечно, выглядит как колхоз, но это будет у нас внутренний колхоз, поэтому так везде проклеил резину. Этот будет внутренний колхоз, но его видать не будет. Еще пока клеил, в общем, решил я вот сюда, вот на эти места тоже сделаю, вырежу резинку, проклею резиночки сюда, сюда и сюда. Так, ну и снизу, конечно, тоже. Чтобы везде, то есть, если пластик соприкасался, то все, что было через резинку. Чтобы не было никаких вот этих трепежаний и стуков. Сейчас примерим, посмотрим. Лишнее, если что, удалю. Вот, я поставил, пока не закручивал. Видать, что фара прям, как я ее вставлял, она входила плотно. То, что там как раз прослойка резины. И фара начала входить плотно. Как видно, она ее нигде не видать, резину. То есть, поэтому обрезать ничего не придется. То есть оно вышло все под лицо. Осталось только закрутить. И приступить, в общем, вот к этой фаре. Так, в общем, ничего у меня не получается с этой фарой. Пытался сделать изоленту по краям. И ничего не выходит. То есть фара как бы вставляется плотно, но у нее есть изъян. В общем, вот тут, начиная вот отсюда, заканчивая где-то вот тут, идет неплотная, более шире. То есть изолента не держится. Изолента в основном держится, вот самый хороший вариант, это вот тут сбоку и вот тут. Резина, то есть тоже не подойдет. Хоть и тонкая, но она не подойдет, и я не смогу ее туда сделать. Сверху полностью изоленту цеплял. Вот от нее след остался. Надо будет помыть. В общем, ну, она полностью вылезла свободно. То есть вот с этой фарой проблема. И походу ее оставлю так, как она есть. Просто закручу покрепче и все. Потому что инструмента у меня нет никакого. И нет пока, в общем, герметика черного. Если будет черный герметик, попробую вот это все закрыть, заделать, чтобы она стояла плотно. Но у меня только красный герметик, он сюда не подойдет. В общем, приступила я к сборке, но оказалось не так уж все и просто. В общем, решил уже, пока морда у меня была снята, доделать до конца. Вот тут у нас шли белые такие вставки. Ну, они напоминают двухсторонний скотч. Вот они куски, вот, который продается в фикс прайсе. Ну, ему уже пришла, в общем, пиздец, скажем так.
Сейчас камера не настраивается. И я, в общем, клею вот сюда также резиночки, чтобы вот эти железки не бились об морду. И опять же не было этого звука. Также с этой стороны я вскрыл припорку. Тут было вот под мордой, вот под припоркой, вот этой крышкой, 2 болта тут закручены. Но тут не было ничего закрученного внутри. Я закрутил туда, потому что, чтобы тоже звуки шли от припорки, то, что она трепещет внутри. Возможно, вот это и было виной. Сейчас жду, когда у меня подсохнет клей. Потому что суперклей закончился. Хватило всего лишь 3 тюбика. В принципе, 4-го тюбика у меня не оказалось. Дома пришлось клеить моментом. Вот жду, когда оно высохнет. Потом соберу и протестирую. Да, еще пока не забыл сказать, потому что все моменты забывал сказать. Перед тем, как начать, в общем, клеить, обезжиривайте поверхности. Что и резину, также и место, куда будете клеить. Не забывайте это. Иначе у вас просто она отлетит, резина. Так, уже вечер. Точнее, уже 6:30 вечера. Тут погода срывается. Как вечер, так погода. В общем, что я хочу сказать. Протестировал я свою вот это чудо техники, которую сделал. И мне прям понравилось. Потому что вообще никаких ни стуков, ни звонов, ни трепежаний. Ничего нет спереда. То есть реально это работает. И реально это четко все сделалось. Ехал, в общем, 30 км в час по ямкам специально, чтобы прямоток звук не перебивал вот этого трепещания и всего. Проверял, в общем, как оно будет стучать, бить и все такое. Все просто зашибись. Так что, если кому-то хочется там потратить время, там полдня или день потратить, повозиться с мотоциклом, но сделать нормально, то делайте как я. Пользуйтесь моим советом. Все, до скорой встречи. Пока.